Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води в годину щасливу і в радості мить. Любіть Україну в годину негоди. Донеччино, моя ти батьківщина, тобі любов моя і всі мої чуття. Я до твоїх дерев прилину, як дитина, Щоб знов набрати сил для пісні і життя. Сьогодні, як ніколи, стоїть питання об'єднання громадських організацій для збереження нашої держави. Порадившись з колежанками, нами створено альянс громадських організацій міста Дружківка Донецької області. Всі організації, як ствомочки, вливаються у велику річку доброчинності, волонтерства в допомозі людям, котрі опинилися в складних життєвих обставинах. Почнемо з громадської організації Дружківська спілка самарітян», котра входить до міжнародного проекту УКР 1904 зі спілкою самарітян України Київське об'єднання та виконуючого директора Ливковської Яніни Леонідівни при підтримці спілки робітничих самарітян Німеччини. Робота проводиться для дітей та людей похилого віку прифронтової зони 5-10 км від лінії розмежування в слідуючих напрямках. Це діти та люди похилого віку, робота з психологами. Проводимо майстер-класи різної тематики нашими волонтерами, надаємо соціальні послуги. Транспортування до медичних закладів за необхідністю, культурологічний напрямок здійснюється волонтерами групи дозвілля при керівництві Лариси Теріхової. Слідуюча, ідея Дружківська суспільна служба України. Це розуміння самодисципліни в громаді з прозорістю просування соціальних інтересів, потребуючих, а не своїх особисто. Наявність в організації однодумців. Це перший крок до успіху. Дружківська суспільна служба України має колекції старовинного автотентичного одягу, колекція картин віком від 60 до 110 років та колекцію українського рушника. Ми приймали участь на міжнародній програмі Спадок і нами була представлена Донецька область та багато інших заходів в напрямку збереження культурної спадщини Слобожанщини та часткова соціальна допомога. В цьому нашою провідною зіркою є Ірина Вощук, голова світової ради Суспільної служби світового конгресу українців. Сюди також входить громадська організація жінок-інвалідів жінок за відродження українських національної традицій. На протязі 20 років ми входимо до Конфедерації громадських організацій інвалідів України під президентством. Маслакова Володимира Олексійовича та голови виконавчого комітету Карпенко Вадим Вікторовича. Завдяки їх зусиллям ми впроваджуємо в життя реабілітацію та необілітацію для інвалідів Донецької області з виїздом до Чорного Азовського моря, до Західної України, Севоловець, Луцьк, Львів. За останні роки охоплено біля 200 інвалідів з супроводом. Окрім цього, ми впроваджуємо в життя тему реабілітації через народно прикладне мистецтво. Мріємо на цьому фоні створити робочі місця для інвалідів і мати достойне життя в Україні. Співпрацюємо з Віктором Піткау по збереженню історичної пам'яті 19 століття. Віктор Піткау є автор унікальної історичної книги. Котра висвітлює минуле німців, менонітів у взаємодії з українським народом. У селі Кіндратівка відбулася презентація даної книги німецькою мовою. Маємо її переклад: шукаємо спонсорів для видання даної книги, цінність якої безмежна для майбутніх поколінь. Дружківська міська влада відмовила нам за браком коштів. Ми живемо в чудовому світі. Де не все вимірюється грошима. І дана тема, і наші напрацьовані здобутки, котрі свідчать про те, що історична пам'ять та духовність мають право на подальше життя у суспільстві. Тут, у Дружківці, в 19 столітті, ми вже мали європейську державу, яка була занедбана байдужістю та чварами чиновників, що і продовжується в наш час. Ми маємо Унікальний людський потенціал, котрий здолає всі перешкоди для розвитку своєї держави, поборовши свавілля виконавчої влади. Україна була. Україна буде оновленою квітучою державою, і в такому напрямку працюють наші унікальні жіночки волонтерки, підтримуючи один одного і в нашій єдності, наше генетичне надбання, що надає силу і міць здолати всі негаразди. народно прикладне мистецтво це для мене спасіння всього мого життя. Якби я не займалася. Народним мистецтвом, народно-прикладним, то я б не знаю, що б з мене було. А так я починаю вишивати, і моя біда відходить. Я більше вкладаю свої сили у вишивку. Навишивала я багато дуже вишивок, це частина з їх. Я Шевченка дуже люблю. Це у мене маленький портрет Шевченка. А я вишила його дуже здоровий такий, Примірно як оця вишивка такий. І ось іще одного почала вишиваю. Бо Шевченка це у нас гордість України і мій однофамилець. Наша українська земля вирощує пшеницю, а з цієї пшениці наші жіночки випікають такий ароматний, чудовий, пахучий хліб. Я хочу рассказать про общество Анастасию, которую 20 лет назад организовала Алла Ивановна Бабич. И я была в начале еще этого всего. Мы ходили, просили во всех, даже на фарфоровом заводе просили тарелки для того, чтобы на них рисовать. А потом выставляли девочки свои работы. Там я научилась вышивать. Мы делились опытом, техниками. Встречались, ездили и ходили на выставки городские. Были городские праздники, выставляли наши работы. Но то, что мы делаем, это очень хорошо. Народно-прикладное искусство. Но его еще куда-то надо девать. Это стоит больших денег, чтобы все купить. А куда деть, мы не знаем. Поздравляю нашу организацию с 20-летием. И желаю процветания, чтобы они о нас думали, помнили и помогали нам двигаться вперед. О, добрый день, мое имя Цулин Андрей Павлович, зовут меня, я инвалид первой группы, болею уже давно, с 87 -го года, ну что, вот так и есть прикован постели, сижу, несколько раз есть санатуры ездила, получалось пока более-менее, пока там и знакомые и друзья, сейчас уже моих нет, уезжали, поумирали осложнения всякие, ну, и плюс события такие, же, что... ну, вот сейчас живу да, с матушкой, мать уже пожилая. Ну и, конечно, Анастасия помогает здорово, история, уже еще, сколько лет подряд уже знаем ее, алла Ивановна Бабич. Скромно, ненавязчиво, все понимают все вникает. Вот. И ну, я тоже, конечно, благодарен ему. Все. Ну, конечно, волнение. Сейчас такие события в стране происходят. Тяжело жить всем. Ну, все понимаю. Не падайте духом. Сдаваться не стоит. Пока сердце бьется и кровь не остыла. Да, мы инвалиды. Нас боль беспокоит. Все скалится хищно все дышит в затылок, порой от бессилы кусаем круглы, болезнь проклинаем, мол, вот привязалась, ой, показала судьба свои зубы, не матерью, мачехой злой оказалась. Да, мы инвалиды, но мы люди тоже мечтаем и любим, Свиемся и плачем. Болезнь это цепи порвать, что не можем, но мы все же живы, но мы что-то значим как не было б тяжко, не падайте духом. Быть может, есть те, кому жить тяжелее. Пусть нервы не рвутся, глаза будут сухи. Боритесь, держитесь, дерзайте смелее. Ну вот это стихотворение я написал давно, но ну, он так, конечно, пробивает оно по нервам. По нервам. Ну, спасибо большое организации, и Алла Ивановна лично, и девчата проходят. И люди бесовато тоже часто созвонились. Помощь гуманитарная, оказывается, когда-никогда. Ну, спасибо. Не, не буду здорово расхваливать. Не буду просто. Ну, и матушка моя тоже часто и плачет после этого. Ну, как есть, так есть. Вот и все. Что я хотел сказать. Добрый день. Здравствуйте. А представьтесь, пожалуйста. Попова Анна Алексеевна. Очень приятно. Попова Анна Алексеевна. Добрый Как добрый. вам удобнее? Хорошо. Анна Алексеевна, я психолог мобильной бригады спинки самаритян Украины. И сегодня у нас первое занятие знакомство. А скажите, пожалуйста, откуда вы? Родилась я в Буровке. а последние 16 лет жила в Зайцево. Причем не само Рудзайцево, а поселок Бахмутка. Это ближе к украинской стороне. Поэтому, когда нас делили, то я была на украинской стороне. А как я сюда попала? Да я сама не знаю, как я сюда попала. Бомбили. Целую неделю снаряды летали над хатой. Кончилось, кончилось инсультом. Ну, звонила, воровку хотела, скорую вызывать. Ну, мне ответили: у вас стреляют, мы приехать не можем. Звоните в Артемовск. В Артемовск позвонила, там, когда услышали, с откуда я, с какого села, просто, то, просто бросили трубку и все. Утром пришла соседка, увидела, что я под кроватью на полу лежу. Угу. Вызвала, в общем, военный врач приехал на скорой помощи, угу. ну, посмотрел меня и определили меня в Артемовск, во вторую больницу. Пролежала я там две недели. Ну, пока деньги были, короче говоря. А потом врач решила, что мне уже пора освобождать место. И позвонила этому врачу, который меня забирал из бахмутки, чтобы он меня все-таки опять забрал. Но он забрал и привез сюда дружковку. Я не знаю, почему не отвезли меня назад, может быть, потому, что дом уже разбомбили, и, собственно говоря, вести мне было некуда. Так я попала к вам. Дело в том, что мы получили звонок из Киева о том, что вы потребуете допомоги. И начали уже реагировать. Ну, вот так вот мы на вас вышли. И ваша дружковская история какая? Меня привезли на военной скорой помощи. Деть меня некуда было. Сначала меня определили в этот дом престарелых. Я там пролежала три месяца. Mm -hmm. ну. И спасибо Алле Ивановне. Она мне помогла выбраться. Сейчас я вижу, что вы чуть-чуть волнуетесь. Я вам предлагаю сделать небольшое упражнение. Оно действительно помогает. Это упражнение направлено на стабилизацию внутреннего психоэмоционального стану. Ничего сложного в этом нет. Вот, вот одну ручку на это плечо положите, а вторую ручку сюда. И не спеша дышите в удобном для вас темпе. Одной ручкой себя обняли, второй ручкой вот так, вот как я. Раз, два, раз, два, раз, два. Выдохнули, опустили ручки. Для чего это упражнение делается? Это упражнение называется бабочка мотелочка. Когда человек чувствует какое-то волнение, часто ведь бывает такое, что вот за плечи хочется взять, успокойся, да, и по руке гладят. Люди подсознательно себя стабилизируют. Вот это упражнение, с прямого на нате, когда поднимается такой, вы знаете, э, ну, тыск, страдого, так. тыск, да, то вот эти вещи очень хорошо выручают. Обнять себя вот так вот и не спеша вдох. Выдох, вы себя стабилизируете. Это очень такое действующее упражнение. Но выполнять его лучше вот в течение одной минуты минимально. Uh -huh. Uh -huh. А, ну это для вас на будущее небольшое такое оружие от стресса. Мы же oh, с вами. Спасибо. Таким добрые должны себя защищать. Это немного об этом. Очень красивая. Расскажите историю вашего творчества. Ну, творчество, это громко сказано. Ну, в общем, можете заснять. Это я пробую себя в вышивке. С 17 лет я вяжу. Вон мои работы, можете посмотреть, если хотите. Интересно, обязательно. Так. Фотографировать я начала немножко позже, скажем, лет с 19. Работала в фотографии, была фотографом. А сейчас какое направление? Вот ваша творческая работа, то, что нравится для души. Еще я пишу стихи. Одной из важных тем а, а, Альянса общественных организаций а, города Дружковки является тема реабилитации через народно-прикладное искусство. Здесь представлены работы членов Альянса, которые предполагают психологическую и социальную защиту человека в нашем обществе. Важлива тема альянсу являється те, що ми впродовж своєго, свого, свого двадцятиліття втілюємо в життя народно прикладне мистецтво. А вчасно в особистості це іде вишивка, українська вишивка, хрестик до хрестика, що є генетичним кодом української нації. За рахунок цього ми виживаємо. За рахунок цього ми живемо і будемо жити. І наша така загальна тема об'єднання суспільства в напрямку Українізації. Україна була, Україна є, Україна буде, буде в майбутньому і буде процвітаюча країна. В первую очередь поблагодарить организацию Анастасия, так как они нам помогают. В этом году хочу особенно отметить то, что пригласили нас праздновать праздник Святого Николая. И наши дети, у нас двое детей. Наши дети получили подарки, участвовали в различных конкурсах, им очень понравилось. Дети были счастливы. Большое спасибо, помогали нам, когда вот моему мужу Александру было очень плохо, он был в больнице, и тогда женщины вот с Анастасией сидели, вместо сиделок сидели. Ну, в реанимации. Я вот, там... В реанимации муж лежал, и они сидели возле него, помогали нам. Вот. Ну и постоянно мы получаем, постоянно, э, почти каждый месяц получаем какую-то гуманитарную помощь, ту, продовольственную, а также ве вещи дают детям ну, да, тоже. Детским, им же не нас клачешь, всегда вот. надо. И канцелярия Они была, и Романула. на каждый год, каждый Новый год нам дают подарки тоже и детям приносит в общем не забывает никогда вот что еще хочу сказать э, была там э, и работу давали тоже в каком смысле работу то есть можно было вышивать на заказы это все на заказы были было и продавалось в калыновом крае у Аллы Ивановны есть калыновый край такой маленький магазинчик, мы вышиваем, Алла Ивановна это реализует. Вот, также делались и другие э, поделки, например, куклы тряпичные, все это. Люди, конечно, за это получают какую-то финансовую э, поддержку, финансовую помощь. Доброго дня, пани Катерина! Доброго дня! Я почивает? И как здоровье? Та ну, завтра будет лучше. Да, Завтра будет лучше. Вы нас, да? Так, девочки вас, пам'ятаю. Спасибо, что вы пришли. Спасибо, девочки, что приходите, провідуєте нас. Таких, как я. Хоть какая радость для нас. Не забывайте нас. Спасибо. Ты не расстраивайся, здоровье не важно. Ну, а когда вы приходите, как, как сонечко, Ради вашему гостинцу, как, как, дитина, как не, не сильно много, но все-таки... Ну, все равно, помощи. все равно. Все равно приятно. Спасибо, конечно, организации Анастасия. Спасибо, что такая есть организация, что не забывают таких людей, как мы, пожилых, и несут нам радость. И мы радуемся тому, что они делают для нас.